传说，此地崇尚力量，各方势力相互征伐。每日 Ло Фэн поднимает все более высокие уровни, и его сила становится просто потрясающей. В фильме «Пожиратель звезд. Континент крови» благодаря кристаллам он перешел на еще более высокие уровни. Какой же классный сюжет и сражения были. После событий Кровавого континента Ло Фэн значительно усовершенствовал как свои навыки, так и боевые способности. Обычно, чтобы стать воином крови, нужно поглотить лишь 3 кристалла. Но Золоторогий Гигант и тело Маша потребили десятки и сотни таких кристаллов. В результате их мощь выросла до предела. Как мы знаем, у Ло Фэна есть 3 тела, каждое из которых он может использовать в бою. На каких уровнях сейчас 3 тела Ло Фэна? Тело землянина самое слабое, на 9 уровне Вселенной. Вероятно, оно достигло пика уровня Вселенной после миссии на континент крови Сюэло, потому что согласно оригиналу, он уже проходил 7-й этаж Моста Небес на 9 уровне Вселенной. Что касается тела Гиганта и клона Маша, то они на уровне Хозяина области, или как в оригинале, Лорд Домена. Это одно и то же, только разный перевод рангов культивации. Благодаря кристаллам крови они поднялись с 6 уровня Хозяина области до 9 максимального уровня. Лоза облаков, как говорилось в последней серии, тоже на пике Лорда Домена. Как видим, Золоторогий Гигант и клон Маша на целый класс превосходят оригинальное человеческое тело Ло Фэна. Но это не значит, что оно слабое. Реальная боевая мощь Ло Фэна сильно превосходит его уровень. К примеру, он победил Хозяина мира или Мастера мира, уровень, что идет после Хозяина области. Этот Сиюнь, Мастер мира 5 уровня, был побежден Ло Фэном клоном Маша на пике Хозяина области. Это действительно впечатляет. Итого, человеческое тело Ло Фэна может сражаться с мастерами Хозяина области 3-5 уровня, а тело Гиганта, либо клон Маша, может противостоять и даже победить Хозяина мира 3-5 уровня. Теперь нам остается ждать, когда человеческое тело Ло Фэна пробьется на уровень Хозяина области. А случится это уже довольно скоро, так как нужно догонять по силе остальные тела. После завершения миссии в опасных горах Ло Фэн получил огромные награды. В частности, его духовная энергия увеличилась до уровня 3200 единиц, что является невероятным результатом, ведь у обычных мастеров эта цифра редко превышает 100. К сожалению, ресурсы и возможности Ло Фэна оказались ограничены в силу его нынешнего уровня, так как он еще не достиг уровня Хозяина области. Поэтому пройти во вторую часть испытаний он пока не смог. Как только Ло Фэн покинул гору, его встретила команда сотрудников, направленная из компании Виртуальной Вселенной. Они поздравили его с успешным прохождением. Не каждый участник может выжить. А именно, в оригинале Ло Фэн смог собрать 10 000 черных табличек. Император предоставил Ло Фэну выбор из 3 невероятных наград. Прошло почти 11 лет с тех пор, как Ло Фэн завершил миссию в горах. Однако он также выполнял другие задания. Он спрятал свое ядро в безопасном месте и послал клон на миссию. Клон Маша терял свою жизнь 6 раз. Однако Ло Фэну просто приходилось каждый раз использовать немного энергии и реформировать тело в своем внутреннем мире. Пока основное ядро было в порядке, его 3 тела не умирали. Когда Ло Фэн уже чувствовал, что готов совершить прорыв, он обратился к своему учителю, спросив, что лучше, оставаться на уровне Вселенной или войти в уровень Хозяина области. Тот показал взгляд, полный ликования, громко смеясь. Конечно, ты должен совершить прорыв. Есть время быть благоразумным, а иногда нужно быть смелым и мужественным. На этот раз ты должен двигаться вперед. Да, перейдя на уровень Лорда Домена, Ло Фэн будет соревноваться с гениями уровня Лорда Домена. Давление будет выше, но это действительно ценные битвы. Глаза Ло Фэна заблестели. Он наконец перейдет на следующий уровень. Поскольку Золоторогий Гигант и клон Маша прорвались гораздо раньше, то эволюция Ло Фэна была почти полностью схожей. Когда Ло Фэн начал свой прорыв, очень быстро ядро жизни начало конденсироваться в теле. Внутри жизненного ядра находились его кристалл души и кристалл генетической энергии. Конечно, это жизненное ядро, при уничтожении которого Хозяин области умирал, не было слишком важным для Ло Фэна. Жизненное ядро предназначалось исключительно для его земного тела. Кристалл жизни предназначался для клона. Внутреннее ядро его внутреннего мира. Вот истинное ядро 3 тел. Полдня спустя Ло Фэн успешно продвинулся к уровню Хозяина области. Сотрудники компании немедленно бросились к Ло Фэну. Согласно правилам компании, им нужно подтвердить это в реальности.
Будь то шлем индукции сознания или квантовые компьютеры, все это обладало способностью сканирования тела, но их точность была не очень высокой, поэтому им пришлось проверить данные в реальности. Ло Фэн кивнул и выпустил чистую духовную энергию. После этого вытянул правую руку, и оттуда вырвался ослепительно-золотой свет. Духовная энергия Ло Фэна и генетическая энергия достигли хозяина области первого уровня. Также им понадобилась капля крови. Это позволит проверить, эволюционировало ли тело. Все прошло как надо. Ло Фэн имел потенциал дойти до 9 уровня хозяина области. В целом, статус и положение Ло Фэна на этом уровне сильно изменилось. Но это не все. Он довольно быстро сможет подняться к 9 уровню хозяина области. Каким образом? Ло Фэн сразу же получил важное предложение о следующем этапе своего развития в компании виртуальной вселенной. Уровень лорда области является важной вехой в мире, основанном на силе, статусе и мастерстве. Ло Фэн получает приглашение воспользоваться кабиной питания. Эта необычная технология служит для мгновенного укрепления тела и повышения физической формы до максимально возможного уровня для его текущего статуса – хозяина области 9 уровня. Руководитель объяснил, что компания виртуальной вселенной создает все условия, чтобы талантливые воины не тратили огромное количество времени на изнурительные физические тренировки. Важно не только иметь высокий потенциал, но и эффективно распоряжаться собственными ресурсами. Именно по этой причине гениям предоставляют доступ к кабинам питания. Перед Ло Фэном появилась серая каменная кабина. Ее внешний вид кажется древним и простым, но внутренняя технология невероятно дорогостоящая. Самая ценная часть – это питательная жидкость, которой наполнена кабина. Она содержит мощные вещества, способные моментально улучшить тело, увеличить физические способности и устойчивость Ло Фэна до максимального уровня его текущего ранга. Но также Ло Фэн получит новое звание или должность в компании. Как лорд домена, он должен занять свое место в системе управления, представляя мощности виртуальной вселенной в одной из стран вселенной. В порядке общей практики представители назначаются в их родные регионы. В случае Ло Фэна это страна вселенной Гань-У, связанная с его происхождением. Однако у Ло Фэна есть право выбора. Если он не хочет возвращаться в родной регион, он может выбрать другую страну вселенной для выполнения своих представительских обязанностей. Что же выберет Ло Фэн? Он решает придерживаться традиции и остается верен своим корням, выбирая страну вселенной Гань-У для выполнения своих новых обязанностей. Хотя Ло Фэн все еще находится на пути к достижению вершины, его мастерство, дисциплина и способности уже обеспечили ему место среди самых уважаемых личностей. Теперь Ло Фэна ждет этот важный шаг – использование кабины питания, чтобы максимально усилить свое тело, а далее возвращение в страну вселенной Гань-У, чтобы принять на себя обязанности посланника виртуальной вселенной. Очень интересные события. Ждем, когда Ло Фэн продвинется к хозяину области и догонит свои тела. Большое спасибо за просмотр. Напишите в комментариях, понравился ли вам фильм «Континент крови». Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и всем пока.